Коллеги, доброе утро. Мы собрались здесь по поводу проектирования башенного комплекса КХАРТ, верхний КХАРТ. Соответственно, вы все только что приехали из республики, в очередной раз осмотрели комплекс. Мы знаем, что эскизный проект, он принципиально разработан. Мы понимаем, что на комплексе есть уникальное святилище. Понимаем, что башни в критически аварийном состоянии. В Санкт-Петербургском офисе проектной компании ASM Group проходит рабочее совещание, посвященное башенному комплексу Верхний КХАРТ. Обсуждаются проектные решения по реставрации жилой башни, одна из стен которой обрушилась в прошлом году. Важно, что сохранились фотографии объекта до разрушения, что позволяет провести научно обоснованное восстановление исторического облика. Давайте обсудим ситуацию. Эскизный проект уже на согласовании в Республике Ингушетия, но сейчас будут приниматься принципиальные условия и по конструктиву, и по архитектуре. Поэтому ваши впечатления последней поездки и ваши предложения по проектам КХАРТ. В результате поездки были зафиксированы откопанные шурфы, были обнаружены несущие столбы центральные, основания каменных столбов. Все шурфы выкопаны корректно. Найдены были 3 столба в большой 4-й башне. Также была найдена примыкающая стена в 1-й башне. Все это зафиксировано. Полевых работ достаточно. И вопрос у меня. У нас по реестрам на сегодняшний день все башни в реестрах? Все проектируемые башни в реестре. Это типичный рабочий процесс в рамках масштабного проекта по научной паспортизации объектов культурного наследия Горной Ингушетии. В проекте задействовано 32 специалиста – архитекторы, реставраторы, историки, археологи. Их задача не просто обсудить текущие проблемы, а принимать стратегические решения по сохранению объектов, которые находятся за тысячи километров отсюда, в самой колыбели ингушского народа. Стало это возможным благодаря поддержке предпринимателя и мецената, президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева. Прилегающая территория к башне, она очень сильно была завалена камнями. Нам попалась архивная фотография, на которой изображены утраченные на сегодняшний день башни. Сегодня, если мы сюда взглянем, то мы увидим только эту стенку. А вот этих башен сейчас нет? А вот этих башен нету, да. Ну, это жилые башни, как я понимаю. Да, жилые башни. Все они имеют аттестацию Министерства культуры России. Их задача – проведение полной инвентаризации, паспортизации и постановки на государственный учет всего историко-культурного наследия республики. Важно отметить, что финансирование масштабного проекта по паспортизации объектов культурного наследия республики ведется из средств фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Сейчас мы находимся в Санкт-Петербурге в офисе проектной компании ASM Group. И вы спросите, какая связь между северной столицей России и Горной Ингушетией? Самая прямая, именно сюда стекаются все данные десятков объектов нашего исторического наследия. Именно здесь им дают новую цифровую жизнь. И что самое важное, площадка является стартовой точкой для последующей постановки выявленных объектов в государственный реестр, тем самым обеспечивая им юридическую и физическую защиту. Финансирует этот масштабный проект предприниматель и меценат, президент группы «Сафмар» Микаил Гуцериев, для которого сохранение культуры Ингушетии стало личной миссией. Итак, выходит, что уникальная спасательная операция по сохранению наследия Горной Ингушетии ведется сразу на 2 фронтах. Среди скалистых склонов и здесь, в Санкт-Петербурге, где создается его цифровой двойник.
В офисе мы по отдельности познакомились со специалистами ASM Group. Например, координацией полевых работ в горах Ингушетии занимается Максим Мишанов. Его команда проводит в ущельях по долгу времени, сутки напролет, осуществляя первичное обследование объектов. Работа ведется системно, комплекс за комплексом, ущелье за ущельем. Специалисты проводят фотофиксацию, предварительные обмеры, составляют описание текущего состояния каждого объекта. Эта работа требует не только профессиональных знаний, но и физической выносливости. Многие объекты находятся в труднодоступной горной местности. Благодаря системному подходу удалось выявить сотни ранее неизвестных памятников. Наша команда занимается выявлением и фиксацией объектов культурного наследия, находящихся в долине. И это, не открою секрет, это известные цифры, да, порядка 3000 объектов, которые, чуть меньше, которые находятся в реестре и уже охраняются, а всего их 6000, возможно, более, никто не знает наверняка. Вот. У нас есть задача пройти всю долину, выявить все объекты, их описать и в определенном формате эту информацию сохранить. Но не только об объектах речь. Речь еще идет и о подборе информации из архивных источников, приобретении периодических изданий. Да, мы формируем электронную базу данных, небольшой архив электронный о истории Ингушетии, о башенных комплексах. Это и фотодокументы, и отчеты археологических экспедиций, просто книги. И параллельно ведется полевая работа, которая заканчивается тоже здесь в офисе, потому что после того, как объекты в поле выявлены, они размечаются, приезжают обмерщики, которые делают 3D-модели, которые делают ортофотопланы. И таким образом мы узнаем рано или поздно все объекты поименно. Результаты 1,5 лет интенсивных полевых работ превзошли все ожидания. Систематическое обследование территории республики позволило выявить огромное количество ранее неучтенных объектов. Я думаю, что на самом деле даже для России это беспрецедентный проект, некоммерческий, да, потому что речь о паспортизации 6000 объектов плюс-минус, объектов культурного наследия. Я могу сказать. 6 тысяч. Мы предполагаем. Да. Предполагаем. Может быть, это будет больше. Да. У нас задача сделать это за 3 года. 1,5 года прошло. Есть еще пол этого года и весь следующий. Параллельно с полевыми работами ведется масштабная архивная деятельность. Историк Ярослав Градиль возглавляет направление, занимающееся поиском, атрибуцией и оцифровкой исторических материалов по ингушской культуре. Работа ведется в архивах и музеях по всей стране, от Санкт-Петербурга и Москвы до архивов северокавказских республик. Специалисты изучают фонды Государственного исторического музея, Музея архитектуры имени Шусева, Кунсткамеры, ведут работу в Грузии. За время проекта собрано более 1000 книг, половина из которых дореволюционные издания, сотни археологических отчетов советского времени, несколько сотен фотографий начала 20 века. Список архивов довольно большой. Мы начали работать в Москве, это Государственный исторический музей. Исторически сложилось, что именно эта организация проводила, под ее эгидой проводились одни из первых, собственно, изыскательных исторических работ на территории республики. Там была найдена папка с фотографиями. Это 20-е годы 20 века, собственно, даже чуть раньше, наверное, это конец 10-х годов. Вот, собственно, все эти фотографии найдены, атрибутированы нами. Самое прекрасное, что может с нами произойти, мы найдем архивную фотографию ныне утраченной башни. Это 10 из 10. Но надо понимать, во-первых, количество объектов на территории Ингушетии, и, во-вторых, все-таки специфический научный интерес. То есть я, как исследователь, археолог, я все-таки поеду по каким-то основным комплексам и буду раскапывать их. У нас большое количество археологических отчетов есть, то есть кроме фотографий мы занимаемся еще поиском архивных документов, множество материалов. Самый, наверное, обладающий наибольшей ценностью — это археологические отчеты
мы их берем в Институте археологии в Москве. Там прекрасная база электронная, и буквально все поселением подписано. Но надо понимать, что это будут все-таки самые известные комплексы. То есть самые большие, в которых исследователи рассчитывают найти там наибольшее количество артефактов материальной культуры. Вот. И не всегда по каждому комплексу у нас есть исторические фотографии. Поэтому мы ищем просто все. Вот все, до чего можем дотянуться, все, что можем найти, мы это берем, мы за это платим деньги и добавляем в нашу электронную базу. Мы в начале своей работы я начал, так сказать, разрабатывать поле, хотел понять, кто сейчас занимается историей Ингушетии. И на мою радость я познакомился с Макой Султангиреевной Албогачиевой, заведующей отдела Кавказа в Кунсткамере. Она своим экспертным знанием, мнением с нами делится. И в этом смысле мы плотно сотрудничаем и с Кунсткамерой, как я говорил, с другими музеями, помогаем им установить атрибуцию. Вот. Впереди еще довольно много. Мы начали работать в Грузии. Тоже нашли большое количество интересных материалов. Одной из важнейших задач архивной группы является исправление исторических ошибок в атрибуции объектов. Нередко встречаются случаи, когда ингушские башенные комплексы в архивных документах именуются совершенно другими названиями. Работа историка-архивиста в этом проекте – это не просто поиск документов, это своего рода возвращение долгов истории. Как бы тщательно не пытались прошлые эпохи скрыть или исказить наследие ингушского народа, как бы густо не ложилось пыль времени на архивные папки, Ярослав и его команда находят забытое. Они по крупицам собирают подлинную историю. Каждая найденная фотография – это восстановленная связь между поколениями. Кроме каких-то официальных источников, которые мы понимаем, что у нас есть музей, у него есть опись, в этой описи что-то есть, приходишь, изучаешь. Очень важно все-таки какие-то неформальные связи выстраивать с исследователями. И случайно так получилось, что мы познакомились с исследовательницей, которая в 80-м году вместе с мужем, я вам покажу, это паспорт объекта, собственно, от Института искусствознания Российской академии наук был начат проект, он назывался «Свод памятников». И вот такие документы, это паспорт объекта, это у нас история, склеп, то есть вот по каждому предмету понятно, что очень маленькое количество объектов культурного наследия было пройдено в тот период, но эта работа была начата, и точно так же, как наша фотофиксация, вот мы видим несколько фотографий, то есть это фасады, это интерьеры, это какой-то материальный слой, то есть все очень важные документы, действительно уникальные, которых нет в архивах. Далее мы пообщались со специалистом, который занимается обследованием конструкций башен и склепов. Его работа заключается в проведении шурфов, то есть локальных вскрытий конструкций в самых проблемных местах. Шурфы делаются там, где завалены дверные проемы, где обрывается стенка и непонятно, продолжается ли она дальше, где неясны стыки стен. Это позволяет выявить характер опирания стен, особенности фундаментов, причины деформации и разрушений. Так, например, выглядит вскрытие низа дверного проема башни. Выясняется целый ряд параметров. Это характер опирания стен, оснований. Для всех башен это все от одно и то же скальное основание из сланца, породы горной сланца. Но здесь этот шурф интересен тем, что мы видим, что смежная стенка, примыкающая, образующая угол, она отклоняется, поскольку находится на склоне. Видно, что откос проема, он выскочил из-под арочного камня. В общем, это достаточно серьезная проблема.
которую придется решать, выпрямлять стены и укреплять основания. Ну, вот такими точечными уколами выясняются какие-то конструктивные особенности, причины дефектов, как вот в данном случае. Ну, не дефектов, а долго развивавшихся процессов со стенами, конструкциями. И все это учитывается в проекте реставрации. И, собственно говоря, реставрационный проект, он и корректирует всякие такие тонкости. Всем известно, Республика Ингушетия богата древней архитектурой, но мало кто догадывался, насколько. До недавнего времени никто даже не знал, сколько башен, склепов, стел и храмов на самом деле. Многие из них были стерты с лица земли временем и войнами, а другие, словно сокровищница, скрыты под слоем земли и буйной растительности. Исправить ситуацию взялся благотворительный фонд «Возрождение» Микаила Гуцериева с масштабной программой по инвентаризации всех памятников культуры. Вся собранная информация стекается в специально созданную цифровую базу, единую базу объектов культурного наследия Республики Ингушетия. На сегодняшний день, это уже давно, без изменений, по сути, в реестрах, государственных реестрах по охране памятников в Ингушетии стоят 2650 объектов. Это и башни, и склепы, и стелы, и святилища. Уже на старте было понятно, что их гораздо больше. И, соответственно, за 1,5 года полевых работ в республике на 1 августа мы подошли к отметке вновь выявленных объектов 1690. Дополнительно к реестрам. Да. Вот сегодня заканчивается сентябрь, я понимаю, что мы уже подошли к отметке 2000 вновь выявленных объектов. Поэтому уверенно предполагаю, что в итоге реестры должны увеличиться в 2-2,5 раза. То есть минимум 5-6 тысяч объектов после исполнения вот этой сложной программы, которую инициировал и финансирует благотворительные фонды Сафмара Возрождения. Программа уникальна. Уже другие регионы стали обращать внимание на те работы, которые проводятся в республике. Вот. Поэтому информация уникальная. Это стало личным. Это не просто слова, это очень быстро стало личным, потому что именно Ингушетия открыла Кавказ, где многие из офиса до этого времени просто не были. Поэтому мне очень, не то, что мне очень легко поднять ребят в очередную поездку в командировку в республике. Вот буквально в пятницу архитекторы подошли сами и сказали, нам для того, чтобы уточниться там по каким-то размерам каких-то башен на Калхамхи, нам надо ехать. То есть я четко понимаю, что та команда, которая в сегодняшний день работает для Ингушетии, это люди, которые полюбили республику, им импонируют местные люди, импонируют традиции. Конечно, в полном восторге от природы, от гор, ущелий. Поэтому команда сложилась. Работа неформальная ни в коем случае, потому что формальная работа делается иначе. Вот. А здесь многие в Ингушетии, видя флажки в горах, да, или видя кого-то из команды в ущельях, четко понимают, что присутствие архитекторов или историков в горах, оно постоянно. И это так и должно быть. Если бы это было какими-то редкими наскоками, наездами, не было бы таких открытий, которые выдают результат и которые открывают заново историю Ингушетии. Достаточно часто нам удается выявить и отыскать уникальные вещи, которые не были выявлены
раньше. Это не разовая акция, а системная работа, обеспеченная долгосрочным финансированием и профессиональной организацией. На старте были сухие цифры и реестры. Поэтому чем дальше мы двигаемся по ущельям, тем больше приходит понимание значимости программы, ее масштабности и уникальности. Те сотни объектов, которые с помощью работы специалистов открываются в республике, открываются в Ингушетии, это, конечно, уникально. На основе всех собранных данных, полевых исследований, архивных материалов, результатов инженерной диагностики, один из ведущих архитекторов проекта, Наталья Никулина, разрабатывает проекты реставрации. Используются современные технологии, включая лазерное сканирование, которое позволяет создавать точные 3D-модели объектов с плотностью точек 2-3 мм. Это дает возможность зафиксировать каждый камень кладки. На выходе создается многотомный проект, включающий исторические справки, архитектурные и конструктивные решения. Первым этапом наших работ является выезд на объект, ознакомление с объектами, подлежащими реставрации. Производим подробную фотофиксацию как с коптера, так и с земли. Также производим наземное лазерное сканирование, в результате которого получаем облако точек, из которого потом получаем так называемые ортофотопланы. Это проекции фасадов, планов разрезов, по которым мы вычерчиваем подробные обмерные чертежи с точностью вплоть до камня. По полученным обмерным чертежам, а также в результате наших научных исследований, таких как шурфы, взятие материала на анализ, химико-технологические исследования, мы приступаем к разработке проектных решений. Особенностью проекта является его межнациональная команда. Архитектор Ксения Лункан, родом из Кабардино-Балкарской республики, окончила Санкт-Петербургскую академию художеств, и тема сохранения кавказского наследия для нее имеет глубоко личный характер. Ее дипломная работа была посвящена реставрации и реконструкции аула Кюдлюм в КБР, приспособлением под современное использование, включая реставрацию оборонительных башен Абаевых. Для Ксении работа в проекте – это возможность внести вклад в сохранение культуры всего Кавказского региона. В мои обязанности также входит разработка проектной документации для башен Ингушетии. Так как я работаю в компании совсем недавно, то мне еще не выдалось такой радости, как полноценно разработать документацию. Пока я помогаю и работаю с Натальей на данный момент на объекте Верхний Кхарт. По итогам работ сформирована единая электронная база данных, включающая сведения о приблизительно 5000 объектах наследия. В базу внесены паспорта с результатами лазерного сканирования и фотофиксации. Около 2000 вновь выявленных объектов. Оцифровано более 1000 книг и несколько сотен архивных фотографий. На основе этих данных разработаны и переданы в Комитет по охране памятников Ингушетии проекты реставрации, обеспечивающие юридическую и физическую защиту объектов. Таким образом, в Санкт-Петербурге создается не просто проектная документация для реставрации отдельных объектов. Здесь формируется комплексная система сохранения культурного наследия целого региона. Ингушетия полна сюрпризов, да, не только по открытиям. Предположим, очень тяжело построить маршрут, а куда мы пойдем завтра, потому что погодные условия изменяют все. Исходя из этого, непонятно, какой инструмент тащить с собой. На какое расстояние придется идти, подниматься в гору или спускаться с горы. Поэтому все это, конечно, накладывает отпечаток, но мы уверены, люди уверены, все специалисты уверены, что рано или поздно мы пройдем всю республику, и все, что мы видим, все, что частично находится под землей, учитывая, как тщательно подходим к работе и фиксируем, по сути, каждый камень, все это, конечно, в большей степени должно быть обнаружено. И, как я уже говорил,
И призываю к этому поставлено на государственный учет. Потому что это следующий шаг, который нужно обязательно это сделать. Мы Ингушетию представляли в Петербурге, в Москве, в Тюмени, в Саратове. Поэтому будем продолжать это делать дальше. Для людей, для большинства людей это удивительное открытие. Многие не представляют, сколько сокровищ архитектуры, культуры, традиций хранит в себе Ингушетия. Благодаря системной поддержке президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева, а именно профессиональной организации и долгосрочному финансированию, уникальное наследие Ингушетии получает не временное решение проблем, а гарантированное будущее. Этот проект демонстрирует, как ответственность и стратегическое видение одного человека способны изменить подход к сохранению национального достояния в масштабах всей страны. Для Ингушетии башни – это больше, чем камни. Это наша генетическая память, код нашего народа. И сегодня здесь, в Санкт-Петербурге, этот код получает защиту в рамках масштабного проекта по восстановлению башенных комплексов в Горной Ингушетии. Все это стало возможным благодаря принципиальной позиции предпринимателя и мецената президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева, который взял на себя ответственность за сохранение нашего национального достояния. Фонд Возрождения не просто выделил средства, он организовал системную работу по спасению целой культуры. Адам Мережков, Сулейман Костоев, Магаз 24.